Часто бывает так, что после того, как ребенок выздоравливает от респираторного заболевания, у него длительное время сохраняется кашель, иногда несколько недель, до месяца и даже дольше. Мы называем его остаточным. Его появление связано с тем, что у детей младшего возраста, примерно лет до 10, при развитии респираторного вирусного или бактериального заболевания в бронхиальном дереве активизируется работа бакиловидных клеток, которые вырабатывают слизь, а также повреждаются реснички, которые должны эту слизь выводить. Для восстановления этих механизмов, как правило, у детей требуется довольно много времени. Поэтому после выздоровления у ребенка вырабатывается много слизи, и он долго кашляет. К этому нужно относиться спокойно. Характерные признаки остаточного кашля – это влажный кашель. Появляется он больше в горизонтальном положении и после пробуждения. Может провоцироваться физическими нагрузками или выходом на прохладный воздух, но при этом ребенок хорошо себя чувствует, кашель сильно не мешает ему жить, не мешает ему спать, и постепенно его частота, интенсивность угасает. Если же вы видите, что частота кашля не уменьшается, что интенсивность его сохраняется или даже нарастает, что ребенок не очень хорошо себя чувствует, тогда действительно стоит повторно обратиться к педиатру.